прямо сейчас едем на дачу. Как? На дачу? Прямо сейчас едем. Так, все, я готов, я почти все, мне сейчас только вещи. Так, стоп, а ты не обманываешь? Да нет, не обманываю. Ну тогда все, сейчас я сумку соберу, только мне 2 секунды, мне... Так, где тапки мои? Слушай, а кто еще едет? А? Антон едет? Витька? Сашка? А? Маринка? Петр Сергеевич? Катаняны? Антон? Все едут, да, вообще все едут. И даже Виктор Степанович едет. Виктор Степанович, мне надо ж быстрее коньяку купить. Как же, Виктор Степанович, ты без коньяку? Так, я за коньяком побежал. Куда я побежал? Мне ж не продадут. Так, все, сейчас собираюсь, едем. Так. А что там делать будем? Хотя что, какая мне разница, на дачу ж едем. А мяч можно взять? Да можно. Ага. А 2 можно? Да можно, бери. Ага, а 3, а 4, а 5, а зеленый? Можно, ага. Слушай, я не поеду.